Пойдем покажем ей свою чехарду. Да все равно, но мне интересно все равно не сидеть на диване весь день и не втыкать в планшет. Лучше пройтись подальше, посмотреть. Кто меня помнит? Да все тебя помнят. Ты главное, блядь, птиц не гони дальше стаи. И не подводи людей. И под пули не лезь. И будет все порядочно. Что ты тут накопал? Что, могилу роешь? Зачем мне домой надо? Что это за такое? Для чего? Зачем? Дамка землю такая. Ну это долго. Как, что это за дом, скажи мне? Кто тут будет жить? Ну кто тут будет жить? Да, насекомые? Естественно. Ну кто Банку тут будет? можно построить. Ваньку построить? Ваньку... О, ты смотри. Что это такое? Что это за растение? Ребят, может знаете, там напишите в комментариях. Я просто не знаю, что это такое. Ну извините, если оторвал. Просто. Ну это интересная вещь. Ее много. Так что скучать не будем. Трактор заводят люди. Не будем. Огород нам еще не спахали. И у нас, Да мы и не будем. у нас в огородике есть картошка. А огород-то нам не нужен вообще. В огородчике есть, но в огородчик нам не нужен. Понятно. Много всякой чудо травы растет. Но мы, я думаю, пройдем туда и посмотрим, что там да как. Просто я там давно не был, там болото, ребят. Вон они, птицы летают. Ну, когда там... Надеюсь, нас там не засосет с болота. Надеюсь, не Не застрянет. засосет, не заклюет, не затянет. Будет все как должно быть. Все будет хорошо, ребят. Не надо никогда вот этот пессимизм обрушать на нас с небес просто как какой-то Зевс безумный. Идем и идем. Что будет, то будет. Главное под пули не лезьте и все. Главное это, наоборот, и не ездите на мотоцикле, Да, ребят. на машине. Совет такой, никогда не ездите на вот такие вот болота. Просто едете, кажется, земелька такая сухая, но потом бздын. Привет, Маша, я Клава, вы провалились в землю. Гитлер капут, каюк, ай-яй-яй, Ахтунг, помогите. Делать нечего, ситуация безысходная. Опираемся только на свои силы. Ну, свои силы у каждого разные. Так что, ребят, рассчитывайте свои силы, прежде чем куда-то лезьте вообще. Какие-то дебри там, где черт не пролезет. Всегда думайте заранее. Какие-то бутылочки набросали, рюмочки, черепки всякие, какие-то там минотавра какого-то. Да. Ну, нам это не важно, мы идем вперед. Брендики тут воды нету. Воды нету, но зато всякая грязь. Видите, соль, можно, если что, посолить, но это, конечно, шутка. Только чуть-чуть проваливается. Проваливается, ребят, вот наступаю, она вот прям раз туда и проваливается. Такая влажная вот эта вот. Земля как Стой! Трясина, грязь. Такой-то трактор ехал. Какие-то тут пентаграммы начертили пришельцы, но мы проваливаемся, это просто нереально. Видите? Вот, педалями раз и засосало. Засасывает не по-детски. Прям так по-пенсионерски засасывает. Матера. Если на мотоцикле поехать, то вы можете сразу провалиться. Да если даже и пешком пойдем, можем провалиться. Надо же головой думать. Можно и на велосипеде разбиться, и на мотоцикле. О, братульца, в принципе, засасывает уже. Так что лучше не шутить здесь. Под пули не лезьте. Столбы не сшибать, не чудить. Сильно близко мы туда не пойдем, так немножко зайдем в это болото, потому что, ребят, очень опасно. Так рисковать мы не можем, нет специальной амуниции у нас, костюмов водолазных. Пойдем так спокойно просто немного. Такой небольшой репортаж запишем. Из камышей, так сказать, прямиком. От первого лица, как говорится. Вот так вот идем. Очень аккуратно прощупывая буквально каждый сантиметр болотной почвы этой так называемой. Трясина, торф, вода, все что хотите. Главное, блядь, с головой дружить и с умом все делать. Пока идем, воды я не вижу, ребят. Но все может поменяться буквально за пару секунд.
Так что если что, Все, запах уже такой. запах такой болотный. Жалко, что мы Так. взяли палки с тобой. Да не надо, если что, он трактором зацепим, нас вытащит. Наверное. Да пошли, что ты дурака валяешь? Ты людей подводишь. Ты слепых на столбы не наводи. Ребят, ну нет же воды, что он гонит? Ну, подальше пойдем, там уже Ну подальше вода начнется, но не здесь же. Ну на самом же финише глубина 50-метровая. Главное не насыплять таких болотных тварей и не скрипеть зубами, а скрипеть камышами. Просто я как первопроходец иду здесь, Сусанин. Я чувствую, там уже вода где-то. Сыро, но воды нет, ребят. Поэтому мы идем вглубь болота. Стрёмно, но все же. Как говорится, добро пожаловать на судно нашего болотного ледокола. Ух ты, а тут уже что-то не так, по-моему. Где? Нет воды. Нет, а если пойти прямо, то будет. Ну а так мы ж идем. Если камыши, то ты не провалишься в камышах. А если просто идти по воде, тогда туда совсем. Ну а мы ж по камышам, а не по воде. Что ты людей в слепую зону заводишь? Нет, камыши они не дают. Вот это отлично. Тут что-то Ну нужно. делай людей недееспособными. Что ты плетешь тут? Всякие веники. Не плети веники. Главное аккуратно на Плети здравые мысли. Так, Что там такое? Ребят, воды нема. Пытаемся пробраться по этим найти воды. гибаням. Уж пыльно. Колется все. Человек немного опоздал, но мы его подождем. Ну что там, вода есть? А? Вон уже есть маленько, но... Ну это чехарда, да? Можно идти. Воняет. Ребят, воняет каким-то, не знаю, старым, грязным трактором. Вон надо ботинок. Ребят, вон вода, вода. Вон, смотри. Вон вода уже На пошла. ботинке. На тапке, на педалях, на конях. Вода. Все, вода. Ребят, мы идем назад. Ну его нахер. Я уже немного намочил тапки. Пошел идти отсюда. Ёба. По морде получил. Ну и он нахер. Такие ходы. Ой, сука, замочил все педали. Ребят, немного намочили тапки, но ничего. Мокрые маленько, но не сильно. Маленько. Твою мать. Блин. Ребят, Пойма ты провалил. вот соль можно покушать. Фу, Кстати, да не валяй людей, что ты делаешь? мы можем снять, где на трюме находится, я могу руками словить. Да, ребят, кстати, Вон там. Вот это первое. там есть такое место. Рыбки плавают, караси мелкие, стекла большие. Раньше мы ловили. Да, Куда-то все пропали. чисто мелкие караси дикие. Плавают, там такой ручеек. Буквально сеточку подложил, караси плывут мне. Вот так вот, пацаны. Ну, благо, что путь начался уже хороший, без всяких там камышей, лягушек и воды. Можем идти спокойно. В следующий раз мы можем в сапогах сюда пойти. А туда и надо в сапогах идти. Не в кроссовках же. Тогда сейчас рулетка пойдет. Ладно, ребят, всем всего хорошего, не бродите по всяким неизведанным местам. Ну и вон нахер. Привет всем, ребят. Сейчас пойдем кое-что вам покажем. Такое место, которое полюбили бы все рыбаки. Выходим на улицу. Видимо, там вон пыль. Стало прохладно. Ветерок вышел. Вышел ветерок. Пойдем, наверное, рыбы покажем. Да. А мы же можем рыбы поймать и похавать.
Ну, я думаю, лучше поймать курицу. Ну, курить это легко. Ну, А рыбу сложно. Так вот в этом-то и вся абсурдность. On the double, these boys full of trouble. They call me Flintstone, and my homies